Всем привет! Приехал сегодня на природу, чтобы остаться с ночевкой. Вот такое вот место. Это урочище называется Карелино. Здесь я уже был осенью, но сейчас еще лучше как-то выглядит это место. Вот осенью костер я здесь жег. Для начала нужно заготовить дров и разбить лагерь. Солнце уже на горизонте. Сейчас приготовлю себе ужин. Пожарю картошку и приготовлю соус.
Уже утро, проснулся, солнце вовсю светит. Растопил печку, буду готовить завтрак. Приготовлю сегодня, так сказать, походную пиццу. Вот все подготовил. Яйца, приправы, помидорки, зелень, сыр, обычный батон. Сейчас его буду обжаривать. Ну что, вроде бы все готово.
Думаю, получилось неплохо. Все, собрал лагерь. Вот еще остались дрова. Может, кому-то пригодятся. Сейчас погуляю с металлоискателем. Ну что, первая находка у меня. Вот такой вот уголочек попался. Недалеко отошел, вот машина там. Нашел такую какую-то железку. И половинку от диска. Вот куча камней большая. А здесь старое дерево. Это дуб, по-моему. Походил примерно час. Небольшая кучка вот такая получилась. Килограмм 10, может побольше. Сейчас хочу дальше по дороге пройти туда, посмотреть, что там. Что-то его кто-то спилить, что ли, хотел? Непонятно. Походил справа, вот там вот по краешку, слева. Находок мало. Вот такие находки, лемешок попался один. Диск вот такой вот. Маленькие запчасти. Сейчас буду собираться к дому и по пути еще остановлюсь в одном месте, так, на разведку. Лиса бегает, вот, не боится.
Вот, подошла. Сейчас ей попробую сосиску дать. Если не испугается. Двигаюсь уже к дому. Вот остановился, как и говорил, на разведку. Такое вот место. Туда дорога куда-то ведет. Вот здесь тоже. Там вот яблоня. Возможно, дом был, не знаю. Сейчас пробегусь быстро, посмотрю. Зашел в лесочек. Иду и думаю, что такое там темное. Сейчас покажу, что увидел. Здесь дом был когда-то. Вот такую крышку нашел от бочки, по-моему. Так, там один мусор. Сейчас схожу на ту сторону дороги, посмотрю. Все, больше ничего не нашел, только одна находочка вот эта вот. Ну, в сумме у меня килограмм 30, наверное, получилось. Сдавать не буду. Все, поеду домой. На этом все. Всем до свидания и удачи.